какой класс к нам пришел в гости в дендропарк? 4-Б. Замечательно. Б или Г? Б. Молодцы. Итак, вы знаете, что за мероприятие сегодня у нас будет или нет? Нет. Ну, сейчас вам все расскажу. Смотрите, у нас в гостях Краснов Игорь Геннадьевич. Он является членом Русского географического общества. А еще, Игорь Геннадьевич, он руководитель одной туристического клуба. Называется туристический клуб «Штурман». И сегодня вас ждет увлекательное и интересное, я думаю, занятие. Потом расскажете, что вам понравилось и вообще интересны такие вам мероприятия или нет. Хорошо? Надеюсь, что вы очень активны 4-Б. Активные? Да. Так, здравствуйте, детки. Я, в свою очередь, тоже представлю своих помощников. Вот рядом со мной, видите, стоят две девушки в такой вот военно-спортивной форме. Ну и для туристов тоже она актуальна. Неудобно ходить в походы. Это Лена Шелякова, студентка 2-го курса Толетинского машиностроительного колледжа. И Александра Степанова Саша. Вот. Тоже студентка 2-го курса. Специальность управления качеством. Это будущие выпускники, которые будут контролировать качество выпускаемой продукции. То есть такая очень важная специальность. Они увлекаются и туризмом, и сегодня готовы тоже принять участие, помочь вам окунуться в удивительный мир туризма. Вот. Вы знаете, что наша область, она большая, и на этой области имеются нацпарки, где ходят животные. Есть там животные, которые могут причинить нам опасность, а есть животные, которые такие, знаете, такие мимишки такие, да, которые хочется потрогать, погладить, вот там лисички и так далее. Но даже такие мимишные животные, они могут, ну, случайно нас укусить. Вот. И там есть такие болезни, которые передаются. В первую очередь я вас должен предупредить, да, что вот таких животных лучше не гладить, диких животных. Вот. Дома у многих есть кошечки дома? Да. А у кого? Руки поднимите. У меня раньше. О, молодцы. А у кого собачки? А у кого и кошечки, и собачки? А у кого эти, как они такие маленькие пушистые, коньячки? Молодцы. А рыбки? А рыбки у кого есть? Видите, как вы любите животный мир, да, то есть вы уже фактически с момента рождения, у вас всегда круглосуточно, да, есть маленькое домашнее животное. Вот. Мы с вами должны бережно относиться к природе, да, потому что мы живем в гармонии. Вот мы сейчас находимся в таком маленьком лесу, дендропарк, так называется, да? Вот. Меня коллеги поправляют, потому что я могу неправильно назвать. Вот. Ну и смотрите, наша область, она большая, и есть два таких природно-охранных территории, две природно-охранные. Есть нацпарк, а есть заповедник. Как думаете, в чем разница? Почему есть национальный парк, а почему есть заповедник? В чем отличие? Заповедник — это где животные живут в доме, только они как в лесу, только в таком лесу, где они могут жить и продолжать свою жизнь, потому что в многих лесах они погибают. Молодец. Все правильно. То есть заповедник — это специально для того, чтобы сохранить животный мир там. И нам там желательно не находиться. Вот. Есть, конечно, такие специальные маршруты, разрешенные для посещения, чтобы мы могли прийти, посмотреть красоту и как бы более, да, уважительно начинать относиться к природе. С этой целью есть такие маршруты. А национальный парк, он изначально рассчитан на то, чтобы мы с вами приходили туда и могли гулять по красивым лесам, полям, ну и знакомиться с местными представителями, так сказать, среды обитания. Ваша задача сейчас будет нанести на контурной карте границу Российской Федерации. Это первое задание, которое вы должны будете выполнить. Все, получили? Все, ребят, садитесь, капитан возвращается к своим командам. И теперь вы должны работать в команде. То есть вы обсуждаете, приветствую, обсуждаете, думаете и коллективно принимая решения, определяете, где находится граница. Вы знаете, что у таких диких животных есть заболевания, которые могут передаваться людям? Бешенство. Бешенство, правильно. Это могут быть даже просто собаки, не обязательно дикие животные, собаки и так далее. Лисы, белки, еще кто-то. Сейчас я позвоню.
Что нужно сделать, если вдруг у вас произошел контакт с таким вот животным заразным? Нет, лучше нет, бежать, короче. Не, бежать. Либо говорить, помогите мне. Нет, если уже произошел контакт, если вас укусили или еще что-то, Надо звать скорую. Сразу. Чем скорую надо, если она поблизости бежать? Больничку. ну, при первая помощь это такое действие, которое вы можете оказать сами себе, то есть без вмешательства медицинских учреждений. Вы должны промыть рану хозяйственным мылом и под струей теплой воды. Теперь мы будем играть в города. Итак, обозначаем местоположение город Мурманск. Это город. Я запомнила. Вспомнили? Запомнила. Фотай быстрее. Да не показывай. Мы должны все. Саша, вот ребята, сфоткали. Саша, вот я нашел. Давай. Нет, Все, телефон. да не смешная Лера. Давайте листики. Я уже не написала. Смешная Лера. Стой, дай. Чуть больно должно вообще быть по-хорошему больно, а не чуть-чуть больно. Чуть больно. Что значит? То, что вот кровь как будто проверяй будет. Вот сюда. Смотрите, есть разные вообще кровотечения, есть венозное, есть артериальное, но мы сейчас рассмотрим артериальное кровотечение. Допустим, вас, знаете, что такое артерия? Да. Вена такая. Она вот тут. Вот, они, самые большие вены, они у нас идут вот здесь в руках и вот здесь, в ляхах, короче. Вот, ну и в шее. Вот. Значит, что получится? Я вообще... Камыш у нас сверху на севере. Вон. О, я какой-то. Я тут поняла. А это другое, смотри. Да, правильно. К сожалению, день рождения только